Всем привет, ребята, с вами я, Бык, и мы сейчас будем делать ремонт криперу вот в этой игре под названием Майнкрафт. Сейчас такси не уехало. Нет, такси не уехало. Все. Так. С вас. Так, сколько с меня? С вас 8 изумрудов. Не слышу. Откройте форточку. Сейчас открою. Ух, все. С вас стак изумрудов. Сколько? А за обратный путь 1 стак алмазов. Ладно. Понял я вас. Смотри. Так, все, залезаю в машину. Ух, все, я приехал. Так, ну, это вот тебе же надо сделать ремонт. Да, мне надо сделать этот ремонт. Ничего себе, у тебя дом плохой, в плохом состоянии. Ну, сейчас мы его починим, все хорошо сделаем твоему домику. Вот, все хорошо ему мы сделаем. Эх, вот житель, ладно, хорошо, все сделаю. А ты пока иди погуляй, через полчаса приходи. Так, сейчас мне для этого понадобится тут топор, тут яма какая-то, стекла, все замшелое, вон стены даже половины нету. Так, тут ничего нету. Вот тут все уже есть. Так, вот это надо еще взять. Еще надо окна взять. Так, пока что этого хватит. Так, ой, лопаты. Так, все. Так, все. Так, вот такой вот домик. Такой домик старый уже, наверное. 1 000 000 лет ему уже. Домику. Сколько же тут всего нарушено, сломано. Все. Теперь делаем пол. И тут еще что-то. Так, все. Делаем дом. Пол, точнее, делаем. Так, все, делаем пол. Вот. Пол сделали. Так, теперь так надо вот сделать вот так вот. Это я уберу отсюда. Все, теперь буду булыжник делать. Так, булыжник я буду делать так. Вот тут булыжник еще. Старый булыжник. Вон тут еще булыжник. Все. Так, тут. Так вот. О, так вот. Так делаем. Хоп. Так. Угу. О, тут еще сколько грязюки этой. Сколько тут еще замшелого булыжника-то много. Ну тут еще. Теперь я могу все заделывать. Так. Угу. Так, это что тут такое? Так, кажется, тут ничего нету. Ну, да такую ступеньку возьму, какие есть.
дубовые ступени. И дверь. Дверь одна. Не знаю, почему там стак лежит. Ну вот, такая вот дверь. Кирпичные доски сейчас понадобятся. Сделал. Так. Теперь я возьму две таких доски. Так. Теперь сейчас заделать надо. Их будет так вот. Тут заделать надо будет. Потом я поднимусь на крышу. Так. Раз, два. О! Так. Дальше. Тут уже все хорошо. Стало все как было, кроме двери и ступеньки. Сейчас. Теперь ступени надо будет сейчас делать. Так. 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 Сейчас мне надо будет сейчас палочки сделать. Палочки. И верстак взять. Для того, чтобы скрафтить лесенки. Чтобы подняться вон туда. Так. Все, сейчас я буду. Все. Так. Угу. Теперь сейчас буду эти заменять. Так. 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 Ай! Так. Угу. Угу. Так. Теперь сюда заберусь. Так, сюда мы сейчас поставим вот этот блок. Тут еще чего-то. Тут блоки гнилые. Оп. Так. О. Все. Теперь вот так вот. Так, все, больше тут ничего нету. Так. Сейчас дальше. Поднимаемся. Так. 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 Угу. Так. Так. Я не знаю, правильно ли я крышу делаю. По-моему, как правильно. Да, правильно. Правильно. Правильнее некуда. И вот тут самое главное вообще, тут я не знаю, как починить. Как-то я понял, как тут починить. Оп. И дыры нет больше. Дыры самое главное, то что нету. Вот дыра самая сложная. Так. Так. Так вот сейчас мы поделаем.
Так я сделаю. Так вот. Угу. Так, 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 так. Так. Сейчас надо поспать мне. Просто так посплю. Так уже ночь. Что тут нельзя-то поспать? Уже ночь. О! Так, все. Сделал. Он кузница. Опа. Оп. Так. Так, тут нету ничего. А тут есть. Так, тут ничего такого нету. Опа. Так, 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 так. О, все. Все. Так вот сделать было легко крышу. Крышу сделал. Внутренности сделал. А тут только так вот надо сделать. Хоп, хоп. И вот тут такой вот надо сделать. О. Вот. Так. Теперь нужен светокамень. Вот столько, я думаю, хватит количества такого. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 этих надо было всего-то. Все. Пыль заработал. Светопыль. Так, сейчас буду дизайн делать. Так. Сейчас я хоп, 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 хоп. Все. А вот. Так. Все. Беру. Так, так. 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 Я беру. Ты где же? Так, мне сейчас найти просто надо такое. О! Так. Сейчас я подумал заменить полностью на этот. Так, вот я уже сделал пол, вот сделал все. Так, кровать. Так, сюда кровать. Так, не хватило мне чуть-чуть. Чуть не хватило мне, но сейчас я сделаю еще кровать. Опа, опа. Опа. Так, сундуки. Ты зачем я его сюда-то ставлю? Зачем? Так не надо ставить, так нельзя ставить. Итак, не хочу я так ставить, не хочу. Во как я поставлю. Вот так вот. Так, вот. И сундучки тоже поставим сюда. Сундучки поставим. Так, вот. Так вот.
Все отлично. Вообще хороший ремонт. Так, теперь я сейчас картину повешу. Вот сюда картину повешу. Сюда повешу. Сюда. Столько такая-то зачем? Во. Так, так. Так, еще что тут есть. Так. Я могу еще диван сделать. Сейчас диван сделаю. Хоп-хоп. Ладно, диван не буду делать, потому что он много места будет занимать. Так, так. Так. Так, ну, житель, я тебе все показал, ты мне дал изумруды. Все, хороший ремонт. Ты увидел, что хороший ремонт. Да, очень хороший ремонт, очень хороший. Но если что, зови, я тебе еще могу что-нибудь сделать. Он тут пол мягкий, под нагревом. Ой, лучше сейчас холод не будем пускать сюда. Ну как тебе? Ну, очень хорошо, там тепло очень. Вот, там очень тепло. Ну да, я вот там с отеплителем эти поставил. Ну ладно, я пойду тогда. Ну ладно. Ой. Да ладно, ничего. Толкнул случайно, ну ничего, тоже бывает. А лестницу-то забрать или оставить, да? Пусть будет здесь. Ну ладно, я пойду тогда. Пока. Ох. Вот такой вышел видосик. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ставьте колокольчик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока.